Всем привет! Сегодня мы с вами будем делать вот такую шапку. Вяжется она очень-очень просто, поэтому подойдет для новичков. Я желаю всем приятного просмотра. Берем нить голубого цвета и располагаем ее вот таким образом. Далее берем крючок номер 6, подставляем его под нить и прокручиваем. Теперь нам нужно набирать воздушные петли. Они набираются вот таким образом. Крючок мы заводим за нить и вытягиваем через петлю на крючке. Сильно здесь мы не затягиваем. Далее опять заводим крючок за нить и вытягиваем через петлю на крючке. 2 воздушные петли у нас готовы. Опять заводим крючок за нить, подхватываем ее и вытягиваем через петлю на крючке. Таким образом, нам нужно набрать такое количество воздушных петель, чтобы у нас цепочка из воздушных петель была равна обхвату нашей головы. Вот видите, я их особо не затягиваю, чтобы у нас потом шапка хорошо сидела. У меня обхват головы 56 сантиметров, поэтому моя цепочка также должна быть 56 сантиметров. Но при этом, когда я измеряю, я ее вот так немножечко растягиваю, так как шапка у нас будет растягиваться, поэтому немножко ее натягиваем и измеряем. Здесь количество воздушных петель может быть разное, но принцип остается один и тот же. Вот такая цепочка у нас с вами должна получиться. Вот здесь у нас находится лицевая сторона, а вот так у нас выглядит задняя сторона, изнаночная точнее. То есть она у нас растягивается, и измеряю ее в растянутом положении. Теперь мы с вами оставляем крючок номер 6 и начинаем вязать крючком номер 4. Теперь вводим крючок в последнюю петлю и соединяем начало и конец вязания. Вот таким образом. Сворачиваем в круг. Смотрим, чтобы у нас нигде не перекрутилось. Еще раз, вот так у нас выглядит лицевая сторона. И наша цепочка нигде здесь не должна перекрутиться. Теперь мы крючок вводим в первую петлю. Вот она у нас. Далее берем рабочую нить и вытягиваем крючком рабочую нить, протягивая ее через первую петлю и через вторую петлю. Таким образом мы соединили с вами вязание в круг. Далее набираем 2 воздушные петли подъема. Первая и вторая. Теперь мы будем вязать столбики с одним накидом. Они у нас вяжутся вот таким образом. Мы делаем накид, набрасываем нить на крючок. Теперь вводим крючок в петлю. Вот у нас первая петля. Вводим сюда крючок, подхватываем рабочую нить и вытягиваем ее. На крючке у нас должно получиться 3 петли. Вот первая, вторая, третья. Мы сначала провязываем 2, подхватываю нить, прохожусь через 2 петли. Первая, вторая. На крючке у нас должно получиться 2 петли. И опять подхватываю рабочую нить и вытягиваю через оставшиеся 2 петли на крючке. Первый столбик у нас готов. Далее опять делаем накид, вводим крючок уже в следующую петлю, вытягиваем рабочую нить, на крючке 3 петли, провязываем 2, первая, вторая, и провязываем оставшиеся 2. Далее опять накид, вот следующая петля, вводим крючок, вытягиваем рабочую нить,
Провязываем 2 и еще 2. У меня всего здесь 66 воздушных петель, то есть у меня должно получиться 66 столбиков. При этом 2 воздушные петли подъема у нас также считаются за один полноценный столбик. Довязываем ряд. Довязала ряд. И теперь вводим крючок во вторую воздушную петлю, которую мы с вами набирали в самом начале. Вот первая и вот вторая. Вводим сюда крючок. И теперь берем нить белого цвета. Подкладываем и вытягиваем ее из 2 этих петель. Первая, вторая. Далее набираем 2 воздушные петли подъема. Первая, вторая. И теперь мы будем вязать белым цветом. Синюю нить мы здесь не обрезаем, так как у нас здесь будет чередование цветов. Теперь опять делаем накид. Заводим крючок в первую петлю, подхватывая обе стенки петли. И одновременно прячем нить. Вытягиваем, провязываем 2 петли, далее опять 2 петли. Теперь опять накид, находим следующую петлю, вот она у нас, заводим крючок за обе стенки, вытягиваем рабочую нить, провязываем 2 петли и еще 2 петли, накид. Заводим крючок в следующую петлю, подхватывая обе стенки, вытягиваем нить. На крючке 3 петли, провязываем 2 и еще 2. И таким образом вяжем до конца ряда. Провязали второй ряд и теперь опять вводим крючок во вторую воздушную петлю, которую мы с вами набирали в самом начале. И здесь мы вытягиваем уже голубую нить, которую мы с вами оставляли. Белую пока оставляем. Делаем соединительный столбик. Опять набираем 2 воздушные петли и начинаем вязать уже голубым цветом до конца ряда столбики с одним накидом. И таким образом чередуем голубой и белый цвет. Здесь у нас нету никаких прибавлений и убавлений, поэтому вяжем самостоятельно на нужную длину. Здесь можно примерить и посмотреть, какая длина вас устраивает. Провязала, и у меня получилось 18 рядов и 25 сантиметров. То есть от первого ряда до последнего получается 25. Теперь синюю нить я обрезала от предыдущего ряда. Далее мы берем крючок и делаем соединительный столбик во вторую воздушную петлю белой нитью и ее вытягиваем. Далее также нить обрезаем. Теперь нам нужно спрятать все нити. Это нить от начала. И далее нить можно обрезать. Со всеми остальными нитями делаем то же самое. Сначала делаем узелок на изнаночной стороне. И потом нить прячем в
столбиках. Теперь нам понадобится нить белого цвета. Берем иголку с большим ушком. И сейчас будем вот здесь сверху прошивать. Выводим нить. Здесь нить вот таким образом оставляем. Ее переводим внутрь. Далее нить нужно будет закрепить точно так же, как мы это делали ранее. И начинаем пришивать. Подхватываем одну стенку петли и вторую стенку петли на другой стороне. Вот таким образом. Далее наоборот. С этой стороны подхватываем полупетлю и с противоположной стороны. И так продолжаем до конца. Дошили до конца, и теперь нить выводим на изнаночную сторону. Там ее закрепляем. Точно так же, как мы это делали ранее. И все, теперь осталось сделать отворот. Здесь его можно регулировать, смотреть, как нравится. И шапка готова. Ну а если ролик вам понравился, то не забудьте поставить лайк, написать комментарий, подписаться на канал. И всем до скорых встреч!